Вот такие заповедные тоже места. Мало где увидишь уже. Видишь, это внутреннее убранство дома, которое было. И вот здесь, вот это вот, пожалуйста, тыльная сторона того дома, где вот рядом, вот я говорю, дом Герткезовых. Это вот тот дом, где такой всемирно известный писатель Виталий Семин, который мальчишкой здесь был, в оккупации находился, его отсюда забрали в Германию, и он уже из Германии был освобожден только вот в 1945 году. Здесь была очень плотная дореволюционная застройка, но из-за войны, из-за Великой Отечественной, из-за огромного числа повреждений здесь уцелело не так много зданий. И вот этот двухэтажный дом, который сейчас аварийный, и вышло постановление о сносе, правда, пока непонятно, когда его снесут, это одно из таких зданий. Что получается? Убрали дом Голубева, но это здесь уберут еще один дом. И в этом пространстве получится огромная длинная многоэтажка. Вот как раз здесь идеально для нее место. Стоимость земли в местах этих домов, она настолько высока, что там очередь просто выстроится. Претендентов построить что-либо там. Вчера озвучили цифру в 236 домов, в начале года говорили про 600 аварийных домов. Есть дома, которые, реально только сносить и все, но их подавляющее меньшинство. Может, 10% от этого всего списка. Остальные можно либо восстанавливать полностью, либо сохранять фасады, пристраивать сзади новые небольшие здания. Это уже все зависит от того, что с ними будут делать. В общем-то, как повторение казанского опыта, в Казани в 90-е нулевые годы снесли где-то половину исторического центра, тоже под предлогом ветхости, аварийности. Теперь там местами на этих местах пустыри, местами многоэтажки, местами заброшенные парки. Знаю точно, что они будут сносить в любом случае объекты культурного наследия, но их всего 330 штук. А со всей остальной застройкой все будет зависеть от того, как сами люди к этому будут относиться, насколько им это решение администрации не понравится, насколько администрация поймет, что эти здания представляют ценность, и все такое прочее. У нас в 2010 году вообще в городе произошла гуманитарная катастрофа. Я, к сожалению, тогда еще не занимался памятниками культуры, в деталях этого не знаю, но в 2010 году вдруг единовременно 200 зданий лишили статуса памятников культуры. Это у нас так оберегают памятники культуры. Исходя из всего того, что нам удалось накопать, это просто была жесткая административная воля. Они мешали просто-напросто их планам. По количеству лично я нигде не слышал, чтобы это было обозначено, несмотря на то, что мы в Совете заседали по этим вопросам. Но совершенно очевидно, что зданий этих будет много, и среди этих зданий будет большое количество зданий, которые просто объективно ценны по своей историчности, но в силу разных причин не вошли в число памятников культуры. В частности, у нас сейчас просто назревает трагедия. Дело в том, что у нас тужатся-пыжатся администраторы, пытаются патриотически воспитывать молодежь. И на этом фоне ожидается, уже об этом в прессе прошло сообщение, снести здание, которое все прекрасно знают. Это кирпичное здание, весьма привлекательное. И вся фасадная стена этого здания побита снарядами.
Я был в Берлине, и даже немцы, которым, наверное, не очень приятно вспоминать, что с их территории началась жуткая война, они в самом центре оставили одну полуразрушенную кирху в назидание, так сказать, потомкам. А мы, народ, который невероятно пострадал от войны, почему-то считаем, что сохранить такое здание на территории своего города, это вот нам как бы не к лицу. Мы сейчас гуляем по так называемой Доломановской Слободке. Это пространство между Темирняком, Буденновским, Большой Садовой набережной. Именно здесь в годы войны особо территорию бомбили. Почему? Потому что там, где железнодорожный вокзал, там, соответственно, ЖД-пути, ЖД-мост. Там, где Буденновский проспект, там в советское время мост находился. Ну и в районе Соборного переулка там был наплавной мост, то есть понтонный. И переправы, мосты всегда особо сильно разрушали. Именно в эти места так много бомб попало. И каждый дом, который мы здесь видим, который выжил в годы войны, он выжил буквально чудом. С одной стороны, каждый раз, когда что-то сносят, мне больно было. Например, когда тот же лицей 20-й сносили, я вообще был в шоке, как это можно было сносить, потому что, ну, даже та же самая колоннада, фасад здания стоял относительно целый. Но из-за того, что таких случаев происходит каждый год, ну, штук по 10-15, и часть этих зданий, они довольно значимы, это просто все в голове замыливается и все. То есть я не могу прям конкретно про каждый дом рассказывать, потому что, ну, просто тяжело это все переваривать себе. Я стараюсь это как-то, ну, выплеснуть в посты, там, в соцсети и скорее забыть, скажем так. Именно с лицеем номер 20 там очень такая запутанная история. Как нам рассказывал директор, бывший директор этой школы, который был директором в 80-х годах и чуть-чуть застал 90-й, он решил прийти в гости и спросить, поинтересоваться, что здесь происходит вообще, на каком основании ее будут сносить, что с ней будут дальше делать. И он замечал, что, в принципе, состояние ее не изменилось, оно нормальное абсолютно, то есть аварийное обычно у человека подразумевает, ну, там, трещины, там, что-то повело, окна уже не закрываются, там, и так далее, и тому подобное. Он говорит, что там все прекрасно, все нормально было, там толщина стен такая, что можно было просто, грубо говоря, там, перекрытие поменять, сохранить стенки, каркас, и все было бы нормально. В том числе он говорил, что он следил за процессом, когда приезжала комиссия, обследовала здание, что они даже ни разу не делали геодезию, то есть не проверяли ни грунт, ни фундамент, ничего. То есть, скорее всего, это все просто быстрее снести, видимо, появились деньги. По рассказам учителям, там тоже было что-то из серии «учится, все нормально». Приходит комиссия, там, грубо говоря, говорят директору: вот, мы вам даем месяц, съезжайте, ваша школа аварийная, там, будем сносить. Решения принимают те конкретные чиновники, главный по городу, главный по области. Но дело в том, что хотелось бы, чтобы эти главные по городу, по области, чтобы у них были те люди, с которых они воспринимают как своих советников, чтобы они все-таки слышали мнение тех людей, которые говорят какие-то разумные вещи. По факту, большинство из того, что создается и называется общественным советом при том-то, не работает. Вот я говорю, даже тот совет, о котором я говорю, представителем которого я являюсь, Общественный совет по сохранению памятников истории и культуры при комитете по охране объектов культурного наследия. Это совет, который был создан, но он собирался вот в этом году, вот он 4-й раз собрался. А есть комиссии, советы, которые не собирались ни разу. Самый яркий пример – это градостроительный совет. На вопрос о том, почему нет представителей градостроительного совета, я помню на заседании комиссии по жюри по памятнику Киму Назаретова начальник управления культуры сказала следующее, что с 2017 года он ни разу не собирался. Это градостроительный совет города Ростова-на-Дону. Вот те охранные зоны, которые Путин принял чохом как бы на всю страну, на все регионы, 100 метров вокруг, это все-таки получается большее благо, чем то, что было принято потом локальные зоны,
А теперь на смену локальным зонам приходят вот эти вот объединенные охранные зоны. Тот закон, который сейчас, ну, такой документ, который является фактически будет законом, будет регламентом для застройки с центра, это будет ужас. Это будет ужас, потому что охранной зоной является только вот тот тротуар, проезжая часть. Вот если это здание, допустим, является зданием-памятником, то у него охранной зоной является кусочек тротуара, который перед ним, и проезжая часть. А вот здание слева и справа, вот мы видим, там, скажем, двухэтажное здание, тут одноэтажное строение. Вот это все зона регулируемой застройки. То есть, получается, вот этот весь кусок старого Ростова, то, что у нас было, мы это называем солдатской слободой. То есть, то место, которое входило еще в первый план 811 года, то место, которое, ну, является вот тем самым историческим центром города. Но когда все это превратится в пятиэтажную застройку, это будет совершенно новый квартал, который уже никак не будет нам ничего говорить о историческом городе Ростове, который и считался долгие годы официально историческим городом. У нас в Ростове на начало 10-х годов было больше 2000 домов исторических, которые появились раньше 1920 года. Дома исключительно жилые. Сколько было нежилых зданий в виде гостиниц, в виде театров и прочих объектов, никто не знает. Их просто не считали. И мы занимаем 3-е место по количеству исторической застройки, уступая Питеру и Самаре. И все эти дома являются, по большому счету, ресурсом. Что с этим ресурсом делать? Здесь есть два варианта. Вот представьте, что вы живете в огромном реликтовом лесу. И вы можете приводить сюда туристов и сами радоваться этому лесу, гулять по нему, дышать свежим воздухом. Или есть второй вариант – срубить весь лес и деревья отправить на дрова. Очень удобно, это быстро принесет деньги, но дальше придется снова этот лес высаживать. А у вас он уже был. Проблема исторического наследия в том, что эти дома вы снова не высадите как лес. Здесь трудно, так сказать, доказать, что это не простое здание, это памятник культуры, и я повторюсь, что это одно из самых выдающихся по архитектуре зданий, но оно вообще никак вниманием административных органов не обеспечено. Более того, здесь несколько раз происходили пожары, причем с совершенной очевидностью можно говорить, что пожары не потому, что здесь бомжи, так сказать, неаккуратно обращались с огнем. У нас просто существует, как бы это сказать, пожарная градообразующая технология, с помощью которой уничтожаются те здания, которые мешают. И пожары, причем, абсолютно точно люди знают, потому что есть свидетельства этому, что загорались памятники культуры совершенно неоднократно, именно в результате поджога. Потому что, одним из самых ярких примеров этого, то, что когда загорается памятник культуры, это, как правило, сразу в нескольких местах. Вот есть один нюанс, очень любопытный, по поводу памятников культуры и жизни людей. И мы периодически обращаемся к этим вопросам. И, кстати, многие общественники возмущаются, как это так, какому-то зданию не присвоен статус памятника культуры. А вот теперь рассмотрим простой вопрос. Стоит большое здание, оно обладает признаками памятника культуры, но в этом доме живет огромное количество стариков. Дело в том, что государство, как я уже сказал, оно полностью себя изолировало
от вопросов сохранения памятников, но разве что в виде всевозможных обременений. А именно как помощь в сохранении памятников оно не участвует никак. Так вот, допустим, присваивая зданию, в котором живет большое количество, но небогатых людей, статус памятника, мы таким образом обрекаем этих людей вообще на смерть. Потому что все тяготы, а это гораздо большие расходы по поддержанию здания в положенном виде для памятника, они ложатся на плечи жильцов. Когда человек давно живет в здании, и вдруг ему приходят и говорят: а вот теперь ты в 10 раз больше будешь платить за содержание этого самого дома. Это, с моей точки зрения, категорически неправильно. И вот мне кажется, что в таких случаях, когда дому присваивается статус памятника, то государство тем людям, которые там уже живут и ни сном, ни духом не знали, что они теперь будут жить в памятнике, оно должно доплачивать деньги вот до той суммы, которая необходима на содержание. Вот это вот безумие, оно длится, и пока до сих пор непонятно. Если в других странах, в европейских, там, допустим, уже занимаются реновацией, там реновация заключается в том, что пятиэтажки, которые недавней, каких-то лет постройки, их превращают в трехэтажки. Пятиэтажки превращают в трехэтажки. А у нас пытаются все пятиэтажки снести и на этом месте поставить 17-этажки. На самом деле там просто будет вычищение площадок строительных, на которых будут поставлены псевдоисторические здания, которые окончательно и сильно исказят исторический облик нашего города. Тяжело с этим бороться, потому что на стороне тех, кто борется с этим всем, у них нет ни выходов в СМИ, ни поддержки материальной, ничего, собственно. И народ, собственно, за последние 30 лет каждый сам за себя привык уже. То есть у соседа сносит здание, меня это не касается, пока мое здание не начнут сносить. Корень зла – это деньги. Вот и все. У кого интересы в бабках, в деньгах, вот весь интерес. То есть главное сейчас везде деньги. Нету цели, нету цель сохранить что-то, цели сделать для людей и так далее и тому подобное. Главное выручить как можно больше прибыли. Вот и все. Это действительно проблема не только власти и администрации, это проблема всего города, она комплексная. К примеру, когда сносили школу-гигант на Сельмаше, была написана петиция на имя администрации с запросом, чтобы здание это сохранили. Отправили эту петицию, например, студентам направления туризм. Вроде бы люди, которые должны понимать ценность исторического наследия. Но несколько человек сказали, а нас устраивает то, что будет на этом месте. За 3 года мы смогли передвинуть ситуацию к лучшему. Это стоило огромного количества нервов и усилий. Но теперь, по крайней мере, кирпичные дома не штукатурят. И это на самом-то деле, учитывая, сколько мы сил к этому приложили, победа. Возможно, с аварийными домами то же самое нужно делать. Все будет зависеть от того, насколько у людей надоело смотреть на то, как город разрушается.